Кашель звучит в окружении звезд, он совсем непростой. Это кашель всерьез, кашель звучит у тебя за спиной. Это в спину удар, это острая боль. Нет серьезней беды, нет серьезней проблем. Кашель жизнь осложняет, он слышит совсем. Кашель кризис усилил, он тревогу создал, экономика в минус, рейтинг Модис упал. И врачи скажут снова: наступает сезон, кашель он для здоровья, как желательный сон.